Ви дивитесь Вікенд Експрес в ефірі рубрика Перформанс друзі, зірки не перестають приїжджати до нашого міста, і на цей раз до нас завітав гурт «Неангели», з яким ми поспілкуємось саме зараз. Дивимось, я забивала ціля слишком довго дует було створено Юрієм Нікітівним влітку 2006 року. Гурт складався з двох дівчат. Засмаглої Вікторії та Рижеволосої Слави славу насправді звуть Ольга Кузніцова. Вона з Одеси. А справжнє ім'я Вікторії Катерина Сміюха. Вона з Харкова. До співробітництва у гурті обідві дівчини приймали участь у різноманітних шоу. Ольга у реаліті-шоу Острові з а Катя випробувала себе у програмі Шанс у 2006 році гурт гучно заявив про себе піснею Ти із тих самих, слідуюча пісня Юра Прості стала візитною картівкою. У грудні 2006-го виходить дебютний альбом «Номер 1 за який дует було нагороджено золотим диском. У серпні 2008 Мого неангели знімають кліп із даною International на пісню I Need Your Love. В липні 2009-го виходить новий вибуховий хід від неангелів Красна Шапочка. А зимою 2011-го Віка та Слава приймають участь у популярному музичному шоу Зірка плюс зірка. Добрий вечір, дівчата. Ну раді бачити вас в нашому місті. Тільки що ви виступили. Скажіть, які у вас враження? Як вам э, кривий ріг? Ой, безумная вражень, <laughs> действительно очень хорошие эмоции, и мне кажется, по-другому быть не может. Ваш город, кстати, неоднократно уже удивляет нас своим приемом, тем, как принимает и аплодирует, поет песни. Ну, мне вообще город очень нравится. У меня подруга Оля Горбачева, она из Кривого Рога, по-моему, все знают. Вот поэтому я люблю свою подругу, я люблю ваш город, и постоянно приезжая сюда, я получаю массу удовольствия вот от людей, которые очень гостеприимно нас принимают. Еще у вас есть вильный час, как вы почиваете? Всегда по-разному. Я очень часто люблю просто проводить время в спа каком-то салоне или в тренажерном зале. Для меня это тоже отдых. Поддерживать фигуру. И потом, мне кажется, еще очень многие люди любят уезжать куда-то, как и я, собственно, вот сейчас планирую куда-то выехать. И на самом деле после тяжелого такого. Кропотливо работаю мне кажется самое эффективное это отдыхать где-то на природе на отдыхе как раз погода позволяет я не буду так красноречиво будет все слишком банально я сплю любому человеку необходимо отдых и для меня это самое лучшее вот выспаться все и тогда есть настроение А чьи ходы вы до ночных клубов? Ой, нам запрещают, на самом деле. Эта это история, она уже давно таки длится, и ну, мы этому этом не очень радуемся. Не знаю, насколько запрещают говорить, но я об этом говорю, и на самом деле не вижу в этом ничего плохого. У нас продюсер, на самом деле очень умный, мудрый человек, считает, что у нас так в жизни много маскарада этого всего, да, яркого праздника. Нам не нужно получать еще в клубе там, вот этого драйва. Мы его сцены черпаем. И я думаю, для, этом, для этого нам нужно просто приехать и получать удовольствие. А я хожу по клубам. Хожу и не скрываю этого. Но я не делаю этого в Киеве. Я делаю это за пределами нашего славного города, за пределами нашей страны периодически. Потому что я могу там расслабиться, особенно за пределами страны. Ты находишься, допустим, на Украине, все равно чувствуешь какое-то наблюдение. Ну, как бы это вторая, медаль, вторая сторона медали публичности. А, выезжаешь куда-то за границу, Барбара Стрейзен. Ваши планы на будни? У нас, во-первых, готовится, в конце концов, я думаю, что в ближайшее время мы выпустим новый альбом, второй, долгожданный для нас и для всех. Вот И очень много песен, очень много материала, который мы уже записали. Вот как-то так вот все тянется время для того, чтобы выбрать из этого материала самое такое сладкое и вкусное. Мы не просто так сейчас отдыхаем, хоть и хорошая погода, мы отдыхаем с пользой. Мы любим очень сейчас ставить на наши песни новые постановки. И э, буквально только-только вот приехали, до этого поставили на нашу новую композицию уже хореографическую постановку. Мы еще будем танцевать очень классно скоро. <laughs> Короче, у нас планы действительно неимоверные. Здравствуйте, мы группа «Не ангелы». Вы смотрите нас в «Уикенд Экспресс». Это была рубрика «Перформанс». Дякуємо гурту «Не ангелы» за интервью. «Викенд Экспресс» продолжается.